Яннис Адетокумпо уверенными шагами идет навстречу своему первому финалу NBA в истории, а соперником его станет, видимо, Golden State Warriors. Приветствую вас на канале Мяч, меня зовут Михаил, погнали! Изначально можно было лишь предполагать, но как только определились все участники финалов конференции, с тяжелой душой и печалью в сердце я пришел к выводу о том, что, скорее всего, интриги не будет ни в той, ни в другой паре. И в нашей группе под соответствующим постом я написал, что в 5 играх победит и Милуоки, и Golden State Warriors, и интрига здесь будет, к сожалению, роскошью. И пока что первые матчи показывают, что это правда. В 7-й игре Trail Blazers совершенно неожиданно обыграли Denver Nuggets, и это в то время, как вся баскетбольная общественность готовились уже к тому, что между Денвером и Golden State будет разыграна путевка в финал NBA. Однако Макколум и компания были против такого стечения обстоятельств. И это не оговорка. Если в противостоянии с Оклахомой, то был первый раунд плей-офф для Портленда, ключевым игроком в составе Trail Blazers был Лиллард и выдавал 50-очковые перформансы, то в этой серии ключевым игроком стал именно Си-Джей Макколум, и на его плечах Портленд заполз в финал конференции. Особенно это подтверждает последний матч, когда Лиллард выдает 4 из 17, а Макколум на своих плечах тащит команду Портленда. И я за него искренне рад, потому что сейчас он по-настоящему выходит из тени Дэмиана Лилларда и может в каких-то моментах не просто ему помогать, а целиком взваливать на себя бремя лидерства. Наконец-то он стал полноценным рыцарем команды Портленда. Golden State же продолжает рубиться без Кевина Дюранта, и многие уже специалисты поспешили нас уведомить о том, что это даже великое благо для дружины воинов, что так они вспомнили себя образца начала своей династии. Тем не менее, из штаба Golden State Warriors постоянно поступает информация все новые и новые относительно текущего состояния Кевина Дюранта. Последние новости гласят нам о том, что раньше, чем в 5-й игре, мы его не увидим, что он даже еще не близок к возвращению в строй. И это не катастрофа, потому что Портленд можно обыгрывать и без Кевина Дюранта. В первых 2 матчах Портленд действительно не выглядел той командой, которая даст борьбу дружине Golden State. Но все-таки как можно проталкивать эту мысль о том, что Golden State без Дюранта лучше? По мне это совершенно не так. И я вспоминаю прошлый сезон, когда Golden State Warriors с Кевином Дюрантом во главе прошлись катком по всем командам, и можно сказать, что на классе прошли все серии плей-офф и выиграли чемпионство. И MVP финала был Кевин Дюрант. Тогда не возникало никаких сомнений относительно того, что этот Golden State намного сильнее, чем тот, что был в начале становления этой династии. И как по мне, получается следующая ситуация, что с возвращением Дюранта Golden State становится сильнее. Они еще более усложняют защиту против себя. Команды не будут совершенно понимать, как выстраивать оборону. Либо Дюрант на поляне, либо его нет. И это 2 совершенно разные системы защиты. Это высшее благо для Golden State иметь такого человека. А не забываем, что в загашничке есть еще и DeMarcus Cousins. Тем не менее, главное, как трансформировался Golden State без Кевина Дюранта, это то, что они заиграли в защите на том уровне, который был в начале, опять-таки, их династии. Особенно усердствует Дреймонд Грин, который вернул свою форму и стал снова одним из лучших защищающихся в лиге. И это уже не пустые слова. В первых 2 матчах с Портлендом наглухо перекрывает 3-секундную зону. Об этом свидетельствует статистика попадания Портленда 2-очковых бросков. И при этом он еще и ставит 8 блокшотов в одного, перекрыв свою 3-секундную зону. Что же должна делать дружина Portland Trail Blazers, чтобы по возвращению на Oracle-арену счет серии был 2-2? Момент первый и самый важный. Стабильная угроза с 3-очкового броска. Минимум 45%. Потому что если у команды соперника наглухо перекрыта 3-секундная зона, а пока жив Дреймонд Грин именно так и будет, и когда твои центровые выглядят неуверенными в себе и не демонстрируют своих лучших качеств, нужно задействовать 3-очковый бросок. Как это показал матч под номером 2. Они попадают в 18 бросков из 39 попыток. Это очень хороший показатель. Момент номер 2. Лиллард и Макколум должны выдавать лучшие матчи в карьере. Если Си-Джей близок к этому, учитывая последнюю серию с Денвером, то Лиллард после серии с Оклахомой немного сдал. Появилась какая-то робкость и неуверенность в себе. Нужно вернуть ту всепоглощающую уверенность в себе, с которой Лиллард выполнял 3-очковые броски в матчах с Оклахомой. Тогда шансы появятся. И третий момент, не менее важный, это помощь Макколуму и Лилларду. Если ее не будет, в какой бы форме они ни находились, какой бы баскетбол ни демонстрировали, вдвоем
Такой Golden State они не выиграют. Опять-таки, в пример матч номер 2. У Родни Худа и Сета Карри что-то залетело, они на двоих худо-бедно настреляли 30 очков, они выглядели неплохо, они сняли нагрузку с Макколума и Лиларда, и вот, пожалуйста, Golden State лишь в четвертой четверти сумел выиграть эту игру, а все происходило в достаточно жестких, плотных баталиях. Но еще один момент: Кантеру, Амину, Леонарду и Коллинзу постараться что-то продемонстрировать под кольцом. У них задача самая сложная, конечно же. Ну а в целом Golden State уже стоит готовиться к финалу NBA, где они встретятся Милуоки или Торонто. Здесь тоже все более-менее прозрачно. Первые две игры на много вопросов дают нам ответ. И вообще Милуоки, наверное, из всех команд, которые участвуют в плей-офф, наиболее мощно прошелся по своим соперникам, ни разу не дав усомниться в своем классе. Ну, лишь в первой игре с Бостоном, возможно, но это была случайность, как последующее продолжение серии подтвердило. Начнем с Торонто. И у меня еще по ходу серии с Филадельфией к Торонто возникли определенные вопросы. Когда ты доводишь серию с мертвой Филадельфией до 7 игр, это вызывает определенные вопросы. Так более того, на своей поляне в 7-й игре, лишь в концовке сумев победить, это вызывает еще большие вопросы. Конечно, Базар Кавай — это нечто, он принес победу и выход в финал конференции. Но зачем его так переоценивать? Торонто должен был упаковать Филу в 5 матчах максимум. А они создают себе проблемы и героически их преодолевают, потратив тонну сил на эту серию. Важнейших сил, как показало начало серии. И мы ждали кровопролитных баталий в первых матчах между Каваем Леонардом и Янисом Адетокумпо. Тем не менее, эти матчи расставили все на свои места. Если в первом матче Милуоки еще мучился и лишь в четвертой четверти включился, раздавив Торонто, то в матче номер 2 Торонто они раздавили с самого начала и до самого конца. И вот здесь эти матчи раскрывают глаза нам на какой момент. Чем Кавай или тот же Дюрант отличаются от Яниса Адетокумпо? Янис очень нетипичный лидер. Он органично вписан в систему команды. Это пример детальной работы тренера над всеми самыми сильными и слабыми сторонами своего лидера. Он даже, можно сказать, что не выглядит как лидер на площадке. Он не усердствует с тем, чтобы постоянно бросать. Он не передерживает мяч. Он не занимается теми вещами, которыми не умеет. Он уступает эти функции игрокам, которые для этого предназначены в команде. И система цветет. Каждый знает, что нужно делать. И при этом Янис не ущемляет никого по количеству бросков. Складывается полнейшее впечатление, что внутри команды идеальный баланс и отношения между игроками. Плюс у Яниса самые сильные помощники среди всех команд лиги. Или Миддлтон, или Блэдс, или Брук Лопес, как в первом матче с Торонто, могут выдать перформанс и очень сильно помочь Янису, что с него снимает очень большой объем нагрузки. Потом, опять-таки, совершенно гениальная скамейка Ильясова, Хилл и еще пяток исполнителей, которые могут выходить на паркет и грызть. У Милуоки самая широкая ротация среди всех команд лиги. Кроме того, вся команда, за исключением Яниса, играет на паркете меньше 32 минут. Янис играет 35, что дает возможность сохранять себя в тонусе и сохранять силы. Первый матч с Торонто тому подтверждением, когда они вышли в четвертой четверти максимально заряжены и готовы. А Торонто еще и после 7 матчей в четвертой четверти уже был никакущим, и они просто их раздавили. Еще на протяжении этой серии физическая готовность Милуоки и сохранение сил путем проведения такой широкой ротации неоднократно даст о себе знать. И еще немного похвалим Милуоки Бакс. У них лучшая защита среди всех команд лиги. У них монолит в трехсекундной зоне в лице Брука Лопеса. Это его прямая функция, которая, оказывается, остается незаметной. Но, тем не менее, он потрясающе с ней справляется. Он выставляет в среднем больше всего блокшотов среди всех игроков лиги. При том, что матчей проводит меньше. И плюс сюда же еще и Янис Адетокумпо. Вы представьте, как эта парочка психологически даже действует на игроков команды соперника. Они просто боятся лезть в трехсекундную и правильно делают. Сюда же третья по эффективности защита своего периметра. Получается универсальная, мощная оборона. Как ее проходить, совершенно непонятно. Без предварительных подготовок этого невозможно. У Торонто возможностей для подготовки не было. Они играли 7 матчей с Филадельфией. Естественно, когда их огорошили в первых 2 матчах, они немного потерялись и сейчас находятся в таком состоянии гроги. И что же сейчас делать Торонто, лично я представить не могу. На Ника Нерса сейчас будет оказываться огромное давление. Но, как мне кажется, нужно, чтобы Каваю все-таки помогали. Если в первом матче у Лаури более-менее получалось, и Торонто даже более-менее прилично выглядел на протяжении всей игры, то во втором матче уже никто ему помочь
не мог. Сиакам уже в плей-офф потерялся, Газоль никак форму не наберет, Лин вообще почему-то перестал со скамейки играть, и все, помогать больше некому, и Грин перестал трехочковые попадать. И в итоге Кавай один на поляне. Это действительно такой дешевый вариант Леброна Джеймса, но у Кавая не получается пока что делать своих партнеров лучше, а ведь это одно из главных качеств Леброна. Посему для Торонто задача почти неуполнимая, и максимум, что мы можем для них сделать, это пожелать им удачи, чтобы хотя бы 5-матчевой эта серия стала. Хотя, мне кажется, одну игру дома они все-таки зацепят. Пишите свой прогноз относительно того, как закончатся эти противостояния в финалах конференции. Мой прогноз 4-1, 4-1. Свой обязательно пишите внизу, я посмотрю. Пишите свое мнение относительно этого выпуска. Читаются все комментарии, и я пишу на них ответы. Если вам понравился этот выпуск, поставьте палец вверх, расскажите о нем друзьям, подпишитесь на канал, вступите в группу ВКонтакте, не забывайте про Телеграм. И самое главное, доброго вам здоровья! До свидания!